Наш уникальный сегодняшний эфир продолжается. Сегодня у нас такой телерадиоэфир. Всемирный день радио сегодня. И следующие гости к нам уже на гостевую площадку к нам пришли. Это группа Соколовский. Валентин Поворозник и Сергей Федоткин. Доброе утро, ребята. Доброе утро. Доброе утро. Давайте немножко освежим. Вы у нас не первый раз уже в гостях. Немножко освежим. Собрались вы как? Как пришли к видению музыки сегодняшней своей? Я знаю, что очень-очень... Много ступеней было перед тем, как вы пришли к такому формату, в котором вы сейчас играете, и как вообще сейчас живется в группе? Такое запытание. По очереди можете. Можете там камень ножницы, бумага и вперед. Да, расповедай. Давайте. Этапы. Такая вещь бесконечная. Я думаю, формат организовался тогда, когда мы начали играть вдвоем. Это как взято за основу и все, что будет, будет или сейчас происходит, это все на этом выстроено. Как бы на этой или можно так выразиться, кооперации? Взаимодействие. Да, взаимодействие, на этом взаимодействии. Ну, Раз, развитие такое такая вещь которая необходима просто для того чтобы проявлялась жизнь в творчестве или проявлялась какая-то способность передавать то что действительно стоит передавать отключать полностью все. посторонні вещи і пропускать чистий матеріал. Формат формат вашої музики, вашої творчості змінився з рухом, з розвитком. Ну, формат, ну, що знає слово формат? Ну, тобто, я не знаю, стиль виконання. Зрозуміло, що я так розумію. Що... Вот ну, я сумніваюся, що він був хіп хоповим. в начале. Но ну, в нем вообще, было больше речитатива, чем сейчас. Ну, может быть, но я как бы об этом никогда не задумывался, потому что как бы, для меня, ну, просто это музыка. И когда э, я, когда мне близко было излагать это в речитативной форме, я излагал это в речитативной. Когда мне близко это было в музыкальной какой-то форме или форме баллады излагать, я излагал в такой форме инструменты у нас в группе. Сейчас мы играем акустическая гитара и перкуссионная установка. Но как бы это тоже такая обусловленность, потому что мы можем ну, и коробком спичек играть, если, если есть натхнение таким образом, скажу. Изменился ваш подход к подаче материала? Я знаю, что вы отказались от, принципиально отказались от записи полноформатных альбомов, лонгплеев, и в основном перешли на съемки видео. Это тенденция, связанная с тем, что не покупается аудиоматериал, скачивается просто бесплатно, а проще заявить о себе в интернете клипом, и вас будут приглашать на концерты, или это просто ваш выбор такой вот осознанный? Просто, как бы... Ну, э... клип — это имиджевая речь. Заметьте, для того, чтобы нас признавала для того, чтобы знали, что мы существуем, Ліпче додаток до, до, нашої, до нашої форми, до формату. тому що… Ну а, а... чому альбоми перестали зписати? Альбоми ми не перестали випускати. Ми зараз якраз завершили роботу над альбомом, і зараз робота ведеться над буклетом. Ніхто ну, не перестали. Просто попередній збірник це зі стартов піс. Це компіляція робіт, які були зроблені в різні періоди часи різними саунд-продюсерами різними людьми. І тому концептуально були там якісь розбіжності в музичному матеріалі. Mm -hmm. Не проглядалася одна лінія. Хоча матеріал був добротний, і тому вирішили зробити збірник. Mm -hmm. А зараз якраз завершуємо на повноцінний альбом. Концепція буде відлажена, да, все в одному стилі, видержане. Ну, больше-менее. И как раз этот последний видеоклип, видеоработа, что мы сняли, это как раз на письменности из этого альбома. А, ну, согласны вы с тем, что вот, ну, утрати, утратила актуальность э, вот это вот э, релизы постоянных альбомов? Не покупают же их. Проще, проще Но, скачать же ну, сейчас. Как бы это, э, это, да, пластинки нет. делать это да это больше как наверное нужно как сувенирная продукция ну, да. ну, а а, люди, которые справятся ценой будут потом коллекционировать ну как бы еще избирать, есть и... такое э, такой вариант э, когда э, качество звука если если есть возможность скачать ту или иную композицию например в хорошем качестве это хорошо если например э, скачать с таких источников, там, где ну, просто mp3 качается, то ну, тоже слышно, но не так. Вот поэтому как бы... в Для вас, тому що це авторське право, і тоді і справді буде затребуваність у тому, щоб купувати той же диск, на якому хороша якість. Ну, диски, диски тим не менше купують насправді. Їх купують. На е время виступління в основному, так? Да? Не, не завжди. Якщо є розгоджена якась мережа дистриб'юторська, якщо, наприклад, це серйозний лейбл, і він займається цим, і він вкладає гроші в розкрутку артиста то диски купуються. Ну, ми за метою не ставили якби, продати диски. Ми за метою ставили зробити якийсь продукт концептуальний, щоб, щоб все було в одному, щоб це був і буклет з текстами, і щоб це була музика. І люди, які цікавляться, наприклад, люди, які колекціонують, люди, які цікавляться нашою творчістю, вони могли якби, свого роду отримати від нас пам'ять. Щоб колекційна річ. Сегодня у нас день радио, и давайте поговорим, ну, привяжемся к теме ротация. Ротируются ваши песни на радиостанциях, и каким образом можно, так сказать, попасть в ротацию? Сложно, несложно? Ну вот, вы знаете, мы никогда специально не занимались просуванням своих треков в ротации, но узнавали из после, друзей от друзей с России, І так далі, що ми, знаходяться наші треки в ротації в Росії, там, в містах Москва, Санкт-Петербург, Омск, Пермь. Ну, було приємно про це чути. Я думаю, просто, що ротація не залежить від, від просувань. Ротація буває двох видів. Або це люди за нею башляють. да, або просто, песня насколько популярна, что сами же власники и музыческие редакторы звертается до выканации и просят. Ну получается же не получаете никаких прибылей от ротации, а должны бы или не должны? Или, ну но это или это не важно. Ну мы ну, про прибыль от ротации э, как бы еще пока не думали. Сейчас пока э, все усилия вкладывали как бы, в развитие и в выпуск вот этого альбома, в его оформлении, И все, когда он выйдет, я думаю, будет день, будет пища. Правильно, все правильно. Ребята, огромное вам спасибо за то, что пришли к нам сегодня. В любом случае, послушаю ваш новый альбом, как и все предыдущие работы. Получится, может быть, даже где-нибудь хотя бы на нашем областном радио и в ротацию запустим. Это не проблема абсолютно, тем более, что э, к вам всегда можно обратиться и забрать из рук в руки непосредственно весь материал. Еще раз вас э, благодарим с праздником Днем Радио. Я думаю, хотя иногда вы его слушаете и э, являетесь гостями каких-либо радиоэфиров, вам удачных концертов. Широкой географії этих концертов и максимального количества слушателей. Ну а наші глядачі можуть переглянути клип, клип который запас. Це да, да, на, на вашу работу. Ну, успіхи вам усім, да. І ще раз вас зі святом. Дякуємо вам. Затримаю, да, смотрим клипы, не переключаемся.